Сегодня шла, ела булочку. Увидела маленькую птичку. Думаю, поделюсь с ней булкой. А потом вспомнила, что есть такая денежная практика какая-то. По интернету слышала. Кормить птиц и приговаривать. Чем больше крошек птицы съедят, тем больше денег ко мне вернется. Или ко мне прибудет, что-то такое, да? Ну и бросила я птичке этих крошечек. Она улетела и больше не вернулась.